Я помню холод и твой крик, хлопы двери, застывшие в памяти. За что любить тебя, скажи? Может, за глубокие мамины ссадины? Может, за то, что тебя не было годами? Может, за то, что я стала такой? Благодари мою мать, преклоняйся мольбами. Ты для меня не родной, ты чужой. За что любить тебя, скажи? За грубые слова, обиды? За то, что плачу я в тиши? За то, что грязью мы облиты? Может, за то, что ты такой гордый? Может, за то, что ты жалким стал? Ты навсегда мною забытый, ведь ты свою дочь как врага проклинал. За что любить тебя, скажи, нежели за то, что твое имя – отец? Но я молюсь за тебя, ведь ты сейчас ответчик, а я истец.